Уже 9 дней на площади Свободы в Сухуми проходит бессрочная акция голодовки. Активисты Асида Кортуа, Джансу Хадлиба и Иван Ачба требуют от парламента Абхазии незамедлительного принятия 20-й статьи Конвенции ООН. К активистам присоединились и объявили голодовку Марина Агарба, Алина Ачба и Бота Аджиба. Все эти дни небезразличные граждане со всей страны приезжают на площадь Свободы, чтобы подписать петицию за принятие 20-й статьи Конвенции ООН. За поддержку данной инициативы высказались и некоторые представители абхазской диаспоры в России и Турции. К этому времени уже собрано порядка 7000 подписей. Люди продолжают приезжать на площадь. За это время было 2 встречи в Общественной палате Абхазии. Некоторые депутаты лично приезжали на площадь Свободы с тем, чтобы обозначить свою позицию. Складывается ситуация, при которой резких мнений против принятия 20-й статьи Конвенции ООН вроде как нет. Но вопрос не решается. Что происходит на самом деле? Почему вопрос принятия 20-й статьи Конвенции ООН не решается так долго? Кто препятствует? Как дальше намерены действовать активисты? Эти и многие другие вопросы мы обсудим сегодня в прямом эфире. Добрый вечер. Сегодня у нас в гостях обсудить эту тему член инициативной группы Астамур Какалия, член инициативной группы Наира Амалия, участник бессрочной акции голодовки Асида Кортуа и депутат парламента Республики Абхазия Астамур Логуа. Добрый вечер, и прежде чем мы приступим к обсуждению вопросов, Асида Зурабовна, я бы хотел задать вопрос вам, вопрос, который наверняка интересует всех наших граждан. Расскажите, как вы себя чувствуете, пожалуйста. Как я себя могу чувствовать как человек после 9-дневной акции голодовки? В общем, ну, в принципе, мы можем еще подождать, если надо будет. А если надо будет, нас могут подменить. Но мы пока сидим и ждем. Ну вот мы услышали мнение, активисты продолжают говорить о том, что голодовку они не прекратят. Ну, давайте с главного. Почему вопрос не решается? Астамур, пожалуйста, поделитесь своим мнением. Может быть, сначала Астамур... Вот мне интересно услышать ваше мнение, потом попросим Астамура, депутата парламента, прокомментировать. Давайте. Вот смотрите, голодовка началась 10 дней назад, сейчас уже скоро 11 день пойдет голодовки. Парламент все еще не собрался на сессию, все еще не рассмотрел вопрос, собственно, закона. 11 дней весь парламент, который согласен с принятием декларирования и признания незаконного обогащения уголовным деянием, что в сумме является 20-й статьей, не собрался и не работал над этим документом. Правильно говорю, Астамур? Сам по себе этот факт уже многое объясняет. Идем дальше. Нас периодически спрашивают, вот что же вы хотите улучшить. И вы позволите еще раз по ГТРК сказать тем, кто нас, может быть, недопонял. Астамур, можете обратиться в эту камеру и, пожалуйста, Отлично. у вас Спасибо огромное. В проект закона, принятого о декларировании должностными лицами и депутатами собственности и доходов, мы вот несколько поправок наших были учтены, а несколько поправок были не учтены. Расширить круг декларантов супруг, супруга и несовершеннолетние дети в принятом законе и отложенном на 11 месяцев. Мы предлагаем расширить круг декларантов. С этим согласен был Астамур, с этим согласны было большинство депутатов на наших встречах о расширении круга декларантов. Но, к нашему удивлению, в итоговом принятом законе круг декларантов остался супруг, супруга, несовершеннолетние, даже совершеннолетние дети были вычеркнуты из этого списка. Второе. Убрать гриф секретности. Вот в нескольких местах он случайно, возможно, остался. То есть никакой, вот, знаете, вот пункт 7. Да, сейчас по пункту, подождите секундочку. Так, пункт. Астамур, давайте, если проще говоря, получается, остается какая-то лазейка, все равно. Не. Давайте простым языком. Остается лазейка, на кого можно никакой там лазейки. оформить. Вносите в круг декларантов совершеннолетних детей,
А вообще желательно мать, отец, родители, брат, сестра. Второе. Не делайте тайны из своего домашнего адреса и из своих активов, потому что мы живем в маленькой стране. Мы легко можем узнать по телефонному звонку, где живет президент, делать из его имущества, или премьер, вице-премьер, делать из его имущества тайну юридическую. Не надо. Это второе. И третье. Чудесным образом из 15 пункта пропала мера наказания за недостоверное, заведомо ложное декларирование данной декларации, отстранение от занимаемой должности без права восстановления на госслужбе. В итоговом документе мы видим в соответствии с действующим законодательством мера наказания. В действующем законодательстве нет, собственно, понятия декларирования и нет меры наказания за ложные данные. Мы предлагаем простую и ясную формулировку. И самое главное, на наших встречах в парламенте депутаты парламента в большинстве своем придерживались мнения, что понятие «должностное лицо» предельно ясно отображено в данном законе и в Трудовом кодексе Абхазии. Это лицо, осуществляющее контрольно-надзорные функции, лицо, принимающее административно-хозяйственные решения, финансовое распределение средств лицо, осуществляющее, и лицо, принимающее кадровые решения. То есть невозможно сделать вид, что вы не понимаете, что такое должностное лицо. К должностным лицам не относятся ни водители по этой трактовке, ни технички, никто. Аслан Георгиевич Бжаня говорил о том, что понятие должностное лицо отображено в законе, что этот закон самостоятельный, что он может вступить в силу. Александр Золотинский Чанкваб говорит о том, что необходим дополнительный закон о госслужбе, который бы понятие должностное лицо еще раз объяснял бы. Большинство парламента согласно с тем, что должностное лицо, понятие определено. Никаких внятных аргументов против вступления в силу этого закона сейчас нет. Если есть, мы хотим их услышать. Спасибо, Астамур. Вот прозвучал вопрос. Все-таки для ясности, понятие государственный служащий и должностное лицо – это разные понятия? Давайте скажем так, есть два мнения по этому поводу. Я не говорю, что в словах Астамура есть неправда. Есть действительно люди, которые считают именно так, но есть и другие мои коллеги, которые говорят о том, о чем сейчас Астамур сказал, что надо вдобавок принять закон о государственной службе, который расставит все точки над «и». Повторюсь, мне как не юристу, знаете, бывает два юриста, три мнения. Очень тяжело сейчас однозначно сказать, но скорее я тоже больше думаю, что раскрыто в этом законе само понятие должностного лица. Но вы знаете, что сколько лет ребята ходят с этими инициативами. Я, конечно, столько лет этим не занимался, но придя в парламент, занялся этим вопросом. И для меня важно было, знаете, принять за основу закон, да, мы сейчас говорим о 2-3 поправках, пусть для меня, например, одна самая существенная, о которой я говорил, и, как мне кажется, имею непосредственное к ней отношение, это вот поправка, касающаяся круга лиц, да, декларантов, это братья, сестры, родители, совершеннолетние дети, и действительно, когда я ее предлагал, я и сейчас от этого не отказываюсь, я считаю, что, значит, расширив таким образом круг декларантов, мы сделаем еще более прозрачным, значит, понятие, скажем, чиновничества, госслужащего и его семьи, окружения. Пусть кто-то скажет, что можно оформить на друзей, на соседей и так далее, но, к сожалению или к счастью, в Абхазии уже есть примеры, когда родные братья и сестры за что-то споря, судятся, и таких прецедентов немало, примеров немало в стране. И потому мне кажется, что все-таки действительно это было бы еще более прозрачно, если бы мы смогли расширить круг, значит, декларантов. Для меня это самая важная
поправка, я говорил и коллегам. Несовершеннолетних детей и принятие сейчас. Вот Мы даже здесь, на это видите, согласны. принципиальная позиция такая, что вот коллеги говорят, что они согласны, даже не углубляясь в родителей, не уходя в братьев и Многие сестер, хотят так, но мы да, согласны на хотя бы на совершеннолетних детей. Я хочу отметить, нас смотрит вся страна, ну, люди реально и возмущены, наверное, самим поведением или восприятием, скажем так, парламента, да, данной ситуации, отчасти имеют на это, конечно, право, когда 8-9 человек в мирное время в стране, где нет врагов, да, у нас мы не боремся за свободу, за независимость, у нас есть свое государство, когда 9 наших граждан сидят, то есть 9, говорю, наши граждане сидят на площади и проводят такую акцию, никому это не нравится. И в стенах парламента тоже, безусловно, не чудовища собрались, и не с другой планеты люди приехали. Мы, конечно, не можем радоваться тому, что происходит, но другое дело, что прошло много дней, и, безусловно, имеют люди право спросить, а что вы для этого сделали, что вот 10-й день пошел, и пока никаких мер конкретных принято не было. Однако, как наши друзья говорят, многие коллеги мои, оказывается, в мое отсутствие приходили на площадь, ставили свои подписи, говорили о том, что они поддерживают, значит, данное начинание и вообще идею. Таким образом, я делаю вывод, что, наверное, придет момент, будет сессия, и когда они поддержат те поправки, которые я буду выносить. Но наверняка это звучало бы прекрасно, если бы мы не понимали, что сегодня, прямо сейчас на площади в Сухуми есть люди, которые объявили голодовку, наверняка с каждым днем чувствуют себя все хуже, хуже и хуже. При этом как бы голодать не прекращают. Давайте попробуем разобраться и постараемся раскрыть все скобки. Наверняка было множество кулуарных переговоров и в стенах парламента. Кто препятствует принятию этого закона? Астамур, давайте поговорим с вами. Почему получается так, что вроде бы как бы все складывается, но на деле оказывается, что результатов никаких нет? Вы знаете, когда любой коллектив, он состоит, вот этот коллектив состоит из 35 человек. Инициативная группа, вы имеете? Нет, парламент. Люди приходят, расписываются, но они все никак не могут собраться на сессию и просто принять закон. Почему? Я вас спрашиваю, почему? Нам предлагают обсудить. Мы говорим, а обсуждать-то особо уже нечего. Любая бюрократическая даже... Да, вот канцелярская, она вот ничего бесконечного в жизни нет. Здесь все понятно. Вы же меня поняли. Совершеннолетние дети, гриф секретность домашнего адреса, вступление в силу, понятие должностное лицо определено. За недостоверные данные отстранение от госслужбы. Что можно здесь по поводу обсуждать? грифа секретности, там, по-моему, нигде домашний адрес не прописан под грифом секретности. Извините. Я сейчас... Извините. Сейчас я вам процент. Сейчас, не подождите. Статья 12, пункт 2. В размещаемых официальных сайтах Министерства по налогам и сборам запрещается указывать. Я, если честно, и весь... Назовите тех, кто К приходил. нам приходили и подписывались Рауль Лолуа, Бата Лайба, Астамур Аршба, Дима Дбар и самый первый был Тарба Инал. Чамагуа. И Чамагуа, да. Очень много. Лаша, Шуба, Беби, они, по-моему, тоже... Лаша. были. Вы фактически около перечислили десяти кворум человек. Фактически, точно. да, называем Кворум всех, перечислили. да. 10 человек. Немного не хватает. И все за. Скажите, пожалуйста, сколько депутатов необходимо для того, чтобы хотя бы собрать экстренно сессию парламента? Нет, любое решение, чтобы принять, нужно, если это не конституционный закон, а это не конституционный закон, простое большинство, 18 человек. Давайте поговорим с вами. Вы кухню парламентскую знаете лучше нас. Когда вы выступаете за принятие 20 статьи Конвенции ООН, когда вы переговариваете со своими коллегами, наверняка это происходит, вы говорите... Эмоциональные выступления, отчасти с чем-то, конечно, согласен, с чем-то есть, где, как мне кажется, немножко перегибается палка. Все-таки мы не враги друг другу, и да, наоборот, должны через диалог, через совместную работу
работу, выйти к хорошему, правильному результату. Еще раз повторюсь, да, согласен, есть, значит, у людей право думать, что 8-9 дней, ну вот мы никак не можем собраться. Однако сегодня было совещание рабочее, которое должно было быть вчера, на котором присутствовало, ну я не могу сказать, что весь состав парламента, но было человек 15-20, наверное, было все-таки, где этот вопрос как раз стоял первым в повестке дня, мы его обсудили, я рассказал о том, где я был в музее, что я услышал о ваших требованиях, письмо занесли, как раз Александр принес в это время письмо, обращение к депутатам и к спикеру, значит, его зачитали, обсудили. Скажу, что в парламенте было много разных мнений по этому письму. Знаю точно, что спикер парламента поручил правовому комитету парламента, значит, ответить на ваше обращение. И, скорее всего, я знаю, что сегодня этим прям занимались люди. Один из моих коллег из-за этого, по-моему, не смог здесь присутствовать. То есть мы завтра получим. Да, я надеюсь, что завтра мы услышим ответ по каждому пункту обращения вот вашей группы в парламент. Это первое. Второе. Я могу, конечно, этого не сказать. Вы можете сходить в парламент как журналисты и поспрашивать депутатов, чье это было отдельное мнение, но само мнение должно прозвучать, и люди должны это услышать. В парламенте сегодня один из наших коллег предлагал следующее, что, в принципе, мы идем цивилизованным путем. Да, это неприятно, нехорошо, что происходит вот такая акция, что люди, значит, могут подпортить здоровье свое и так далее, но это демократично, это нормально. И я, кстати, возвращаясь, хочу сказать, что у нас есть гражданское общество, к которому вы, Асида, никогда, может быть, прямого отношения не имели, но делаете больше, чем те, которые себя называют гражданским обществом через такие акции. И реально мне не стыдно за страну, я уверен, что люди видят это вокруг нас, что в Абхазии отстаивают вопросы, умеют отстаивать вопросы и продвигать интересные и правильные проекты мирными акциями, а не ломанием зданий и воровством государственной символики. Да. Я вернусь к мысли одного из моих коллег. Она следующего характера. А почему бы нашим друзьям, коллегам, коль такая ситуация, не пойти на референдум? Значит, вот такая мысль тоже звучала, что 7 тысяч подписей уже собрано, осталось всего лишь собрать 3000 и пойти на референдум и спросить у абсолютного большинства населения страны, что они думают, значит, по вот этим, значит, всем моментам. Следующее. На этой же встрече я озвучил, как и обещал вчера, что не отказываюсь от данных поправок. Еще раз повторюсь, с чем-то действительно согласен на все 100%, но и остальные мы дообсудим. Я обязуюсь на сессии парламента, если все таким образом будет идти, как, пользуясь своей депутатской возможностью, то есть проявить инициативу, вынести эти поправки на сессию, как поправки к закону, принятому нами в январе этого года. И я очень надеюсь, что мои коллеги, раз уж мы говорим, что Астамур говорит, что в частных беседах он говорил с абсолютным большинством парламента, и это поддержится, я надеюсь, что эти поправки будут поддержаны. Однако хочу заметить, чтобы никто не думал, что эти поправки, я когда-то прятал их от кого-то или не выносил на сессию. Я уже много чего разного слышу, но хочу сказать, и думаю, мои коллеги подтвердят, что поправка о близких родственников, мы ее часто обсуждали, я к ней имею действительно непосредственное отношение. Но на комитетском заседании, когда предлагаются поправки, за них голосуют. Вот они не прошли по этой самой причине. А кто голосовал против? Я не могу сейчас... голосование, чтобы мы понимали. Кто голосовал против? Кто же Оно не тайное. Совершеннолетних детей хотя бы. Оно не тайное, это голосование не тайное, но сейчас мы не в прокуратуре находимся, я не подсудимый, вы не прокурор, и вообще это не этично. Хорошо, И в это любом не этично. случае, в любом Я бы случае, еще хотел добавить, извините, но я вас потороплю. Хорошо. Последняя новость сегодняшнего дня. Да, вот еще раз возвращаясь к вашей акции, инициативе и Астамура работе, значит, исполняющий обязанности президента страны вызвал сегодня министра иностранных дел, пригласил, так скажем, и поручил ему разработать законопроект, по которому Абхазия присоединится к Конвенции ООН
по борьбе с коррупцией. То есть не только к 20 статье, а вообще ко всей конвенции. У меня сегодня не получилось с ним встретиться, с Дауром отдельно, Вадимовичем, но по телефону, буквально идя сегодня на эфир, он сказал, что уже работа идет, мы отослали, значит, всем ведомствам письма, ждем от них ответов, от ведомств всех, и потом будем обращаться У меня к вопрос, парламенту. Астамур, здесь подождите ключевой секунду, у момент. меня один вопрос. Я спрашивал, сессия парламента в ближайшие дни будет? Пока мне ничего не известно. Вы Вот, позволите, вот подождите по поводу секунду, инициативы Асида Астамура и Зурабовна, спикера. получается, Я- что в ближайшие дни сессии парламента нет. Нет, я сказал, мне неизвестно пока, может завтра Можно вот просто скажут, что Да, будет. конечно. Своё Пожалуйста, мнение. я видел, Вот да. Слушаю все ваши дебаты, мне очень интересно, конечно. Астамур, тебе спасибо большое, что вообще пришел к нам. Первое, я вот не согласна, Астамур, что ты говоришь оставить только взрослых детей. Только как мы вносили и как оно было. Только на это мы Это вот... вы вопрос Астамуру Какали Да, это, адресуете. чтобы Ага. я даже не вопрос задаю, а констатирую Реплика. факт. Да. Несовершеннолетних Мы детей это не все имеете в виду? обговаривали, там все внесено, Астамур, ты тоже это знаешь. Мы хотим, чтобы оно было в таком виде. Это первое. Второе, вот Астамур, от тебя прозвучала такая фраза: мы же не враги, мы же в одной стране живем. Ты знаешь, вот когда была война, когда враг понятен, он обозначен, это очень легко. Ты вот идешь и воюешь с этим врагом там напрямую, как-то, как-то. А вот когда вот такой скрытый враг, и непонятно он кто тебе, вроде бы мы видимся вот на площади, и все как бы мы друзья, все мы хорошие, а на самом деле получается, что мы вообще никакие не хорошие. Вот тогда непонятно, с кем мы воюем. Вообще на сегодняшний день, да, вот смешно, наверное, но я считаю, что мы требуем от парламента, вот требуем закона, то, что парламент вообще должен от простых людей требовать. Понимаете? Мы, народ простой, требуем закон. Мы хотим жить узаконенно, хотим жить, чтобы у нас все было хорошо. Но почему это, неужели так трудно вот взять и задекларировать свои доходы? Мы же знаем, вы знаете как, я вот всегда думала об этом и прихожу к такому выводу. Вот мы знаем, у вас зарплата 18 тысяч, да, еще 17 там, 800. да, еще какие-то там премиальные, может быть. Я против такой зарплаты для депутата, для чиновника. Она должна быть более достойная. Ну и она была бы у вас вот с этим законом тоже. Она вот никак, вот я не думаю, что помешает вам зарабатывать нормальную зарплату. Мы все понимаем, в наше время на 18 тысяч точно ни вы, ни мы, никто не проживет. Конечно. Тем более, когда вот в разных ситуациях находимся, это все понятно. Дело не в этом. Но декларировать доход избранника, избирателю вообще должно быть понятно, с чем он имеет дело. Человек, которого для меня лично, да, я сейчас не сужусь говорить о всех, человек для меня, вот которого я выбрала, там в президенты, в депутаты, ну, любой чиновник, пускай бы он же служит народу, он как бы слуга народа. Если он не хочет мне показать, вот как он это заработал, то, что он вдруг там заимел, например, вот я считаю, что он просто у меня своровал эти деньги. Вот я, ну, как бы так думаю, может быть, это не совсем правильно, но получается так. Это первое. Второе, вернее. Вот третье, что я хочу сказать. Вот ты сейчас тоже обозначил такой момент, что я пока не знаю, когда будет сессия. И мы тоже не знаем пока, сколько мы можем выдержать. Может быть, ваша парламентская группа ждет, что кого-то вынесут вперед ногами. Я извиняюсь чуть-чуть за грубость, но я тоже чуть уже, наверное, на нервах. Я считаю, что это неправильно. Мы уже даже не просим, как бы, чтобы вы это рассмотрели. Мы требуем, чтобы было экстренное заседание вашего парламента. Потому что этот парламент, тот же самый депутатский состав, 35 человек, они должны понимать, что сегодня народ не 7 тысяч, у нас уже до 9 тысяч голосов официально. Должны понимать, что 9 тысяч против 35. Наверное, какое-то слово
они имеют. Это во-первых. Во-вторых, вы должны были знать, что сегодня в Турции сели на голодовку. Они не просто уже собирают подписи, там люди сидят на голодовке. Вы понимаете, это уже мировое значение имеет. Это не в рамках Сухума и Абхазии. Это уже мы вынесли на мировой уровень. Это вам должно быть сейчас стыдно. Ну, я не имею в виду лично тебя, вот всему парламентскому составу, там, депутатскому составу. Это в самом деле стыдно. Лично мне стыдно, что там в Турции кто-то из-за того, что я сижу вот здесь на площади, и он там пошел в солидарность со мной, сел на ту же самую голодовку. Я понимаю, те, которые здесь сели, они хоть с нами рядом находятся. Еще что хочу сказать, Астамур. Вот мы, понимаешь, сейчас пошла вот сегодня прямо в Фейсбуке, прям волной прошлось, независимо от нас, народ уже хочет собраться. Стихийно собраться, они время назначают. Они не говорят, мы пойдем штурмовать этот парламент, потому что он уже всем опостылил, этот парламент. Даже близко, наверное, рядом ходить туда не хотят. Мы все собираемся, говорят, на площади. Даже время обозначают. Это не потому, что мы вот взяли, вы же не видели, никакого эфира не было. Никто это не может сказать, что мы взяли и объявили. Люди сами назначают время. Они репостят свои посты, они друг с другом перезваниваются. Это мы не можем остановить. Я лично от лица своих друзей инициативной группы ответственность снимаю с себя, если что-то произойдет непоправимое. А оно может произойти, Астамур. Я говорю с тобой, вот лично как человек, пропустивший через свое сердце 3000 человек. Это лично 3000 голосов, вот подписи лично собирала я сама. Понимаешь, и каждый из них говорил со мной. Это закончится, все равно эта акция закончится, я пойду домой. Но я не знаю, как живется вам, депутатам, вот не зная о нуждах своего народа. Я тех, кого пропустила через себя, через свое сердце, я их не смогу забыть. Понимаешь, вот мне вот я живу, я хожу, и мне больно за каждого из них. Мне реально больно. Может, мне не легче, чем кому-либо, может и тяжелее где-то в каких-то моментах. Но ты понимаешь, там приходят... Вчера у нас был, вы вот пропустили, Гагринский батальон. Люди на костылях приехали, люди рыдали, стояли, вы понимаете? Они поймали вот национальную... Они поймали национальную идею, они поверили, что борьба с коррупцией реально, это идея национальная. Они в нее поверили, они ее понесли, они поверили в нас, они видят, что у нас на площадке никогда не бывает никаких разговоров о выборах. Мы это запретили изначально. На нем лежит табу, никаких разговоров. Каждый из нас, поверьте, кто вообще в этом участвует, лично я первое говорю, что я на сегодняшний день против всех президентов. Вот в прямом эфире к каждому кандидату обращаясь, с чистой совестью говорю, что не верю ни одному из них. Это все лицемерство. Все, что мы видим на сегодняшний день, это ложь и лицемерие. Тот же самый кандидат в президенты, те же самые депутаты. Может, хватит уже нас кормить обещаниями? Мы 9 дней не едим. Ну, хорошо, кто-то скажет там, ну, захотели, поголодали, ну, пускай поголодаем. Вы понимаете, что это уже превращается в нечто, которое мы, простые, те голодающие, у нас даже уже сил не будет это остановить. Депутаты, ветераны, обычные граждане, даже маленькие дети подходят, вот бывают такие ситуации, 10-15 лет подходят, а можно мы тоже запишемся? Ну, не знаю, примите что-нибудь. Спасибо большое. Саид, вы знаете, Я думаю, ситуация понятна. У меня такой вопрос. Я лично присутствовал на одной из встреч в Общественной палате, где был единственный депутат гостем, это Натали Смыр. Она так же, как и Общественная палата, просила прекратить голодовку. И, мы все просим. Да, я знаю. Призывала инициативную группу сесть за стол переговоров и как бы разработать вот эти вот расхождения, прийти к компромиссу. Это первый момент. И второй момент требования — это не принять статью, 20-ю статью Конвенции ООН, то есть только тогда будет прекращена голодовка. Но есть же какие-то технические моменты, необходимо комитетское слушание, там этот вопрос необходимо выносить на сессию парламента. То есть, конечно. То есть даже сессии парламента пока нет. А еще же вот этих вот сколько... вытекающих процедур из этого. Можно я в любом случае, можно я отвечу? в любом на случае, вопрос? да, конечно, Пожалуйста. у меня вопрос. В любом случае это время.
которая в этой ситуации играет против лично вашего здоровья. И поэтому вы рассматриваете варианты, когда, допустим, хотя бы после того, как сессия парламента начнется, прекратить голодовку? Я вот знаете, какой вариант рассматриваю? Именно экстренное принятие этого закона, потому что за Закон принят, последние... поправки. Да, поправки к этому закону. Именно мы все вот здесь стоящие, и те, которые нас сегодня в прямом эфире слушают, за последние 2 месяца экстренно в течение получаса были приняты 2 важных закона. Отставка нашего президента, который в течение получаса все сделали прекрасно, и закон о смертной казни. Я уже это говорила, не хотела повторяться, но это так. Понимаете? Закон о смертной казни принят в нашей стране вообще Высшая без мера всяких... наказания за Да. А когда экстренно почему? Наркоторговля. Вот как оно было современная. принято Давайте буквально за не 2 дня, уходите. буквально за 2 дня, как мы сели вот на эту голодовку. Вы понимаете, вот я вообще считаю это судьбоносное такое вот, да, вот судьбоносный закон, очень важный закон для всех граждан. Когда принимаются такие законы, которые могут лишить жизни любого гражданина, вообще-то это надо вынести на обсуждение к Асида народу. Зурабовна, Я так у считаю. меня к вам тогда встречный вопрос. Насколько... Ведь есть большая вероятность того, что закон, такой серьезный закон, принятый наспех, наскоро, под давлением, в любом случае это давление, может просто не работать. О чем, в принципе, Вы имеете многие в виду наш депутаты... закон? Асида, Да, вы можете о чем, в позволить принципе, ответить? о чем, в принципе, Да, многие и сказать, депутаты пусть говорят, она что закон выговорится. недоработан, он может не работать, в принципе, он может быть неэффективным. Конкретнее Тогда можно какие вот это вот, действия что будут? недоработано Саид, там? закон, Конкретки нет. закон уже готов, вот Общие прям фразы есть. прорабатывается в течение 7 лет, уже приняты в 3-4 чтениях. Просто нужно внести поправки. Ну вот все нам говорят, наизусть все вот закон зачем знают вам этот закон, он не работает. Ну пусть он не работает, докажите нам, что он не работает, примите его. Ну вот в чем проблема, я не вижу. Принять этот закон, который не будет работать для вас. Ну это для нас может спасение. Можно вопрос один к вам? Ко мне лично? Да. Саид, Да, скажите, Обычно здесь, конечно, вопросы вот смотрите, задаю я, но для столько вас делаю много исключение. законов, столько, такое количество законов принято, и они не работают. Этот не принят, и говорят, не сработает, не принимают. Слушайте, вам не кажется это подозрительным? Астамур, когда я буду баллотироваться, если я вдруг решу стать депутатом парламента, поработаю 5 лет и обязательно отвечу Я на за вас ваш... проголосую. Я обязательно отвечу То на есть ваш вы вопрос. принимаете, что Если примите этот говорить, закон, если и говорить будет о видно, законах работает он, не дачи, вот у работает. нас есть пакет Какой пакет? законов Не нужен никакой антикоррупции. пакет, подождите. Тогда нельзя просто в имеющийся закон внести нет. поправки, Послушайте, которые... вы знаете, какая как- разница, как это Нет, нет, называется? Вы знаете, вот эти все пакеты, Здесь надо сказать, все вот эти, Астамур. Саид, вот эти все пакеты, все вот эти отсылки к общей конвенции, другие пакеты. Какой конвенции? Мы не мешаем общей? этим 20-я пакетам. статья Подождите, уже, дайте мне конвенция досказать. ООН уже вас не интересует? Нет, я понять один не могу. момент. Интересует, Знаете, как, интересует. что мы видим? Сопротивление, знаете, как Что идет? вы имеете в виду? я не Ну, слышу? сегодня, Вы чтобы дать- Ганба поручил... Пожалуйста, дайте досказать мысль. Не сбивайте, пожалуйста. Примите закон о декларировании сейчас, признайте незаконное обогащение. Обратитесь в камеру. И Я после думаю, депутаты этого- парламента и нас после смотрят, этого и мне это надо принимайте адресовать. сколько угодно других что, пакетов что и после других этого? законов. Прекратите переводить тему. Астамур, Это уже не работает. послушай, Астамур, дорогой мой, вот даже сейчас, объясните мне, мы пришли говорить про декларацию о доходах и расходах, правильно Да. же? И о О людях, которые поправках, страдают да, от конечно, о людях в первую очередь. Да. О поправках к этому закону, который принят. Да. Вы сейчас говорите про незаконное обогащение. Но давайте не будем обманывать людей. Невозможно завтра или послезавтра принять отдельно закон, проект закона, который вами был подготовлен, если я не ошибаюсь, и через меня был зарегистрирован Ну хотя в бы о парламенте. декларировании-то можно Не, Ну, принять? я невозможно. говорю, Почему, Астамур? Это потому что, какие-то слушайте, не было процедуры? даже комитетского слушания Потому что по еще нему. будет Еще тягомотина будет- Слушайте, бюрократическая. тогда получается вообще какой-то... Нет, про ситуация незаконное вообще- обогащение, речь о незаконном обогащении, которое Это сейчас разница упомянул. между Это есть, задекларированными доходами и реальными. Незаконное обогащение – это разница между ними. Не И приняв еще раз, закон Астамур. о декларировании, вы не можете признать вот эту разницу без этой отметки. Да. То есть это должно пойти сначала. Это И вот начало этот первый всего. шаг
мы к этому шагу, я не знаю, вот Великой Отечественной, наверное, 7 лет. быстрее закончилось. И вот здесь я хочу отметить, ну, не из-за того, что я там не так думаю. Я абсолютно с Асидой согласен и тогда говорил, если мы будем говорить о поправке по близким родственникам, то давайте, чтобы, знаете, вот какой-то компромисс, да, я как понимаю, Стамур, с вашей стороны, только совершеннолетних детей, и это Я нас боюсь, устроит. что это тоже я как будет понимаю, предметом новой комиссии, я как, а потом никакой из нее второй комиссии. никакой комиссии, Близкие все, хватит. родственники все, Да. и гриф секретно убрать. И дата По вступления, грифу это то, что секретности интересует будем говорить протестующих. дальше. Это до выборов. До выборов. Да. Хотят до выборов. Этот закон Чтобы можно новый принять за полчаса. президент Его Здесь наизусть не знать. закон, здесь Пришел 2-3 власть, поправки, Стамур, которые я надо очень- озвучить, я по очень каждой поправке извиняюсь. отдельно Астамур, проголосовать и скажите честно, сколько закончить. технически Всё. времени при сессии, за полчаса его можно Астамур, вот эти ваши поправки, каждую по отдельности, чтобы не завалить, зачитать, сказать, так, друзья, голосуем за понятие близких родственников. Проголосовали, посмотрели на экран, есть 18 голосов, поздравляю, приняли. Шатам-то Вторая, халой. третья, пятая, Шатам-то десятая. пятхалой приблизительно. Астамур, Ворошан-то чем мы час можем максимум. помочь, Сколько? чтобы Час? парламент Максимум. собрался? Час Как максимум. нам действовать? Послушайте внимание, час Направьте максимум. нас. Еще раз 10-й говорю, день нет сессии, час максимум. давайте сделаем следующим образом. Да, мы вас Поручил спикер комитету. Я сегодня озвучил эту позицию. Могу после этого эфира еще раз завтра или сегодня же позвонить, сказать, люди просят, надо сделать, ускорить и так У далее. нас люди голодают. Ну, Я, Десятки. я просто говорю Да, я так, поняла. для того, чтобы не настроить против вообще идеи Вот у многих меня- людей, у которые меня считают, что вы возник- давлением занимаетесь. Я могу У меня пока возник спросить. вопрос Я ко понимаю. всем вам. Понимаю. У меня возник вопрос ко всем вам. Давайте, пожалуйста, друг друга слушать. Одно из главных требований — принять закон до выборов. Не закон, поправки к закону. Да, простите, принять поправки к закону до выборов президента Республики Абхазия. Ну, есть все шансы, что этот закон до 22 марта принят не будет. Ну, так складывается на сегодняшний день ситуация. Как вы будете действовать дальше? Асиде Зурабовне вопрос. Я надеюсь, что благоразумия у всех хватит, наверное. Честно говоря, я сам не знаю, как на этот вопрос ответить. Вот я не задали могу вам вы сказать. принципиально Я тоже не важный знаю, как вопрос. Да, я тоже не знаю. Необходимо. Да. Возможно, мы выйдем на референдум. И если другого рычага давления не будет, значит референдум. И еще я хотела бы отметить, и тут Астамур намекал на это тоже, нашу площадку очень многие стороны хотят использовать. Мы, инициативная группа, сегодня вот отдельно собрались вместе с ветеранами, очень долго обсуждали этот момент. То есть есть такая опасность, что собравшиеся люди будут каким-то образом спровоцированы, чтобы пойти опять, значит, старым сценарием, который трижды повторялся в нашем государстве, битья окон и, значит, вваливаться в парламент или в администрацию президента у нас очень любят. Но вот этих моментов мы не допустим. Мы говорим открыто. Наша площадка обсуждает, и эта акция только по 20 статье Конвенции ООН. Только по этому поводу. Если у кого-то созревают какие-то иные планы, хочу им сообщить, мы разрушим ваши планы. Завтра придут только, если придут к нам люди на площадь, а они сами собираются прийти, ветераны войны и так далее, мы объявим, что речь идет только о 20 статье Конвенции ООН. Никто штурмом брать парламент не будет, никто не будет объявлять вотум недоверия. Мы хотим заставить работать парламент. Это для нас это не годится, потому что у нас люди голодают 10-й день. Если, значит, распустят весь парламент, это еще месяцы люди должны сидеть, голодать и ждать. Так получается. Нам нужен быстрый результат. Закон принят. Осталось принять 2 поправки, изменить. Пожалуйста, сделайте это. Больше ничего мы не просим. Саид, я тоже ответил Астамур, бы. скажите, пожалуйста. Я на ваш вопрос хотел Да, ответить, предыдущий. Вы знаете, хуже всего, наверное, чувствуем себя в этой студии мы с Наирой. Знаете почему? По сути, закон уже принят. 11 месяцев. Даже если ничего не произойдет, нам надо ждать 11 месяцев, и все, наш труд уже завершен. Мы не были инициаторами голодовки. Инициаторами голодовки была Асида Кортуа, Джансу Хадлиба, Иван Ачба.
мы вынуждены Мы категорически сейчас, против, и по сейчас. сути, требовать что-то с парламента, атаковать в информационном плане аргументами парламент, потому что мы хотим просто уйти с площади. Мы не можем оставить своих товарищей на площади. Мы не смогли их уговорить эту голодовку не делать. Мы были категорически против. Но они поставили вопрос ребром. И вы знаете, вот я смотрю, 11-й день, ситуация такая, да? Сколько они еще выдержат? То есть, понимаете, я-то подождать сколько угодно могу. Мы будем вокруг них ходить. Мы пытались, знаете, мы пытались подменить их, то есть поменяться. Люди приходят, говорят, мы думаем, сейчас Вы Асида встаньте, мы сядем, выйдет. говорят, да. Знаете, что происходит? И Асида остается. И эти люди остаются. И у нас идет процесс, мы хотим убрать, а расширение этой голодовки Мы в происходит. общественной палате сегодня К катастрофе были. может привести. Мы были сегодня в И общественной мы ничего с этим не палате можем поделать. и просили помощи у кандидатов. И мы попросили, вот каждый, 3 кандидата в вице-президенты, да, была такая встреча Да. за круглым столом, и я лично попросила их прийти на площадь. И там есть люди, которые будут голосовать за определенного кандидата. Подойдите к своим людям, ну, образно говоря, и попросите их сами уйти. Есть очень больной человек с 2 инсультами, с прочими заболеваниями. Нам Инвалид действительно войны, вот так вот, 200 страшно, войны. понимаете? Не уходит он. Ну хорошо. И нас я-то спрашивают, кто берет на себя Вот вы ответственность. предугадали мой вопрос. Возможно, Мы не берем всякое. никакой ответственности. Ну кто в Ответственность итоге в этой власть. ситуации берет на себя А вообще вот Власть. можно спросить, да, Да, вот такой пожалуйста. встречный вопрос, я извиняюсь, Тоже конечно. Нет, не вам, вообще вот как Да. бы в общем и к парламенту, и как бы Пожалуйста. в частности к тебе, Астамур. Вот вы сами, вот как себе представляете, вы понимаете, мы не собираемся уходить. Люди во всем нет, но уже даже за рубежом начинают садиться на голодовку. Это будет иметь очень нехороший резонанс вообще для... Я как не политик, и то понимаю, что в политике выйти им это надо. кажется, И пахнет из всего нехорошо. этого В любом случае. победителями. Вы И мы понимаете, даем тут эту возможность им вы сделать. просто должны уяснить, если нас не придут дубинками, не изобьют и не вытащат с площади, мы не уйдем оттуда. Я даже вам больше сейчас скажу. Вот мы сидим уже 9 дней ровно. Завтра начинаем. Нет, завтра 10-й день. Завтра 10-й день. В течение 10 дней ни один человек вот с нашей городской администрации не поинтересовался, что у нас вообще происходит на площади. Вообще у нас вот страна чудесная. Это Да уже нет, другая это уже тема. другая история. Это Хорошо. уже другая Ну вот история. У мы нас же мало должны времени. как-то Давайте знать. вернемся Кто-то к нас нашей выносит. проблеме. Кто-то нас люди были будет сегодня. выносить оттуда с этой площади, или нам вынесут туда готовый законопроект. Вот очень хочется знать. Асида Зурабовна, вам Общественная палата предлагала перенести голодовку в здание Нет. Общественной палаты и продолжать диалог в Общественной Да, было палате. такое предложение. Астамур и Наира, я Нет, это присутствовал, было бы вообще просто тоже, глупо. тоже вас спросили прислушаться к этому Вы понимаете, предложению. Саид, Да, мы, прекратите конечно голодовку. же, со Стамуром не дадим себя манипулировать никому. Даже из тех людей, кто голодает там же на площади. Я не позволю манипулировать мной, Астамуром и нашей группой. У нас великолепные ребята. Мы с ними вот благодаря голодающим на площади еще больше сблизились и стали понимать друг друга. столько новых Мы друзей друг нашли. с другом пойдем на разведку и до конца, да. Но я всегда была против радикальных мер. В ущерб здоровью людей что-либо выстраивать – это очень плохо. Но мне непонятно отношение депутатов в целом. То есть каждый из них, 10 человек примерно, может, чуть больше пришли. Каждый из них приходит и говорит, я вот там за, а вот там вот может быть, но всякие вот эти вот, это лицемерие, я считаю. Если вы все за, почему же все эти 10 человек, которые были у нас, не поддержат Астамура Логуа и не скажут, давайте соберемся и в конце концов внесем эти поправки. Разве это трудно сделать за день, за 2, за 3? Сколько дней люди будут сидеть? Так голодающих у нас добавляется все больше и больше. Один из них пытался сегодня манипулировать мной. Я тут сижу, это мой желудок, это не твой желудок. Извините, нет, это я тоже скажу.
Я тоже могу сесть и голодать. Ничего со мной не будет. Но пусть тот, который мне это говорит, или тот, который меня упрекает, идет ко мне домой, кормит моего ребенка, отправляет в школу. У меня есть свои обязательства. Я женщина. Я мать детей. Поэтому здесь вот это есть разговоры в интернете тоже. Вот много чего уже наслоилось, говорится, много неприятного и много приятного. В общем, разное есть. Но нам бы хотелось бы все-таки вернуться к вопросу, к цели, чего мы хотим. Мы не хотим спорить с журналистами. Мы приносим глубочайшие извинения ГТРК, если мы их в чем-то подвели, где-то... Вы не Астамуроч. Это нервозная ситуация, понимаете? Когда тебе говорят, что ты ответственен за жизни людей, ты нервничаешь, и ты кидаешься во все стороны, ты не можешь собраться. Мы Астамуру помогаем, мы очень ему помогаем, потому что он как бы лидер у нас. Какой я лидер? Мы Он же понимаем, что эту несмотря на то, что вы инициативу, и говорите, мы ему что пытаемся вы во себя всем ответственность помочь. снимаете, ответственность все равно у Ответственность общества несет воспринимается. власть, У меня вопрос. которая не хочет У принимать. нас, с одной стороны, 35 депутатов парламента, которые по разным причинам, которые мы здесь выяснить так и не смогли, не собирают не сможем, сессию. это надо к С другой депутатам стороны, у обращаться. нас люди, которые уже 9 дней голодают, между ними стена. Вот со стороны людей, которые голодают, набирается целая армия, которые поддерживают людей. Получается, это там 7-9 тысяч человек, которые ни Асида Зурабовна, ни вы, Астамур, никогда не сможете проконтролировать. У меня вопрос. Стоит ли игра свеч, когда разворачивается такой огромный, уже неконтролируемый процесс? Вы за это готовы взять на себя ответственность? Знаете, как я вам скажу, вот на этот вопрос отвечу. Стоит ли игра свеч в том плане, что там человеческая жизнь может пострадать? Конечно. Там, И не люди только ваша, могут, а людей, да, и которые людей придут. тоже. Вы понимаете, вот я вот вам еще раз хочу сказать, что всю ответственность лично я считаю, вообще имею право на это, возложить на наш депутатский состав, который никак не хочет реагировать на это дело. Оно имеет смысл, потому что это уже стало общей идеей, не моей только, не 20-й статьи только, это всего народа. Вы понимаете, в народе уже, не знаю, 20 лет, как минимум, я думаю, убили в людях веру. Веру в хорошее, веру в доброе, веру во что-то возвышенное. Вы не боитесь, что через 20 дней у народа умрет не только вера в хорошее, а вообще в принципе в то, что существует государство? Я вообще всего Можно я боюсь на отвечу? сегодняшний Да, день, пожалуйста. если честно. Более У конкретно. нас столько... Ты хочешь? Давайте уступим, Не, ну мы же он абхазцы. давно хотел. Мы что-то друзья. Я Мы все здесь Друзья, мы друзья, мы соратники. все здесь друзья. Хорошо, Мне Астамур, знаете, что пожалуйста. интересно? ответит, я Как потом у вас, Астамур? дополню. У вас же есть связь с российскими коллегами? Вы дружите, наверняка общаетесь. Они вас не спрашивают, что за у вас проблема, что за это экстремисты, которые голодают. И вы им как отвечаете? Такие слова Они не хотят, говори. чтобы мы приняли закон о декларировании чиновниками собственности. Так получается? Нет, кстати, не Они было. Вы на мой вопрос, Не было. пожалуйста, Если ответьте. Они вас не Мне спрашивают, вот что они от вас хотят. по-человечески, Мы декларируем пожалуйста, собственность, просто. присылаем вас инвестпрограмму, так и вы мы декларируете, ушли примите немного закон от самой поскорее. статьи. Не Мой было вопрос другого. заключался в том, что ни вы, никто из здесь стоящих в этой студии не сможет проконтролировать 9 армию дней. из 9 тысяч человек. Если мы даже не Можно можем я повлиять отвечу? на 9 человек, простите, на троих голодающих. Потому- Наверное, просто- Могу ответить на этот вопрос. Я не могу сказать, что мы контролируем ситуацию полностью. И я не могу сказать, что 9 человек полностью придут в одночасье, в один день на эту площадь. Но мы не ставим задачи такой убрать депутатский корпус, обновить ее. Таких задач у нас нет. Если кому-то очень хочется, то он глубоко ошибается. Нашими руками мы не слепые котята. Мы абсолютно во всем разбираемся, между собой обсуждаем о всех возможностях, страхах, вариантах и так далее и тому подобное. Все, что будет от нас зависеть, мы сделаем. Мы пригласим на площадь своих друзей, родственников, которые будут ходить по этой площади. Мы пригласим СГБ, МВД, попросим помощи всех, если будет народ, если придет огромное количество на эту площадь. Но в руки нечистоплотным политикам мы эту площадку не дадим.
Ну, Это вы первое. эту мысль Второе. уже, да, озвучили. Это я мысль уже озвучила. И второе. Наш народ, вы знаете, очень даже разумный. Это не быдло какое-то, да? Они страдались по правде, по справедливости. Ведь нет справедливого распределения ресурсов. Ведь все это оттуда идет. Не только о взятках, о декларировании вопрос идет. Люди хотят чуть-чуть вздохнуть, социальный образ жизни должен чуть-чуть улучшиться. Надо убрать какие-то вот серые схемы, да, вот, которые существуют финансовые. Очень многое что можно сделать. Если из банка воруются огромные средства денег, и у МВД, у правоохранительных органов нет закона. Был бы этот закон о декларировании, наверное, тот самый чиновник крупный не купил бы за 90 миллионов рублей квартиру в центре Москвы. Это Понимаете? Уже, я это понимаю все нужно. все, о чем вы говорите, и, вот все-таки буду настаивать, да. настаивать на том, чтобы вы вернулись к моему вопросу. Что вы посоветуете? Я Мне уже сказала. очень важно услышать вот этот ответ. Какой? Каким будет, ну это же вот очень много раз за целый час, что мы находимся в эфире, звучали фразы о том, что все очень серьезно, все очень сложно, за нами стоит очень много людей. Мы предлагаем это уже 9 сделать тысяч человек. следующее. Это же угроза? Нет, это не... Нет, я не имею в виду, что угроза со стороны тех, кто говорит. Я имею в Угроза виду, что это государственности, угроза, вы хотите сказать? угроза Я вам спокойствию, скажу, что миру. нужно сделать для Пожалуйста. этого. Это Пожалуйста, аргумент. я вам это отвечу. не угроза, это когда я Если выламываю люди- Это не двери, давление? мы Если выламываем народ друг в другу таком двери и количестве- занимаем кресло, вот это угроза. А когда мы Безусловно. документально Если народ в таком общаемся количестве, по аргументам, даже это не угроза, 2000, это аргумент. даже 1000 людей придут на площадь завтра, значит, туда должен прийти премьер-министр, исполняющий обязанности президента, туда должен прийти спикер парламента, наш уважаемый Валерий Ильич. Они к вам пока не приходили. Туда должны прийти все где-то депутаты, там есть трибуна, мы найдем где-нибудь микрофон, уж где-нибудь колонки поставим, и пускай нам все скажут, кто против поправок и кто за. Вот прям же там открыто это все Мы сделать. так надеялись услышать от вас, в частности, Вот Астамур и все, тоже и на все-таки этом против. все закончится. Все пойдут домой, Только поименное голосование. все За или пойдут против. домой, Кстати, все мы мы не то, что это разбежимся, узнаем. все будет мы хорошо. не знаем даже частности. Вот понимаете, вы правильно меня поймите. Я могу еще очень долго ждать, я годы ждал этого закона, он уже вот практически обрисован, да? Я-то могу подождать. Вопрос в другом. Люди поставили вопрос таким образом, либо сейчас. Кстати, вот по поводу референдума вы говорите, а вы знаете, какой второй вопрос на референдум хотят вынести? Первый по признанию незаконного обогащения уголовным деянием, а второй вотум недоверия парламенту. Стоит ли нам, нужен ли Абхазии такой парламент, который не может в течение нескольких лет принять закон о декларировании собственности? Вполне допускаю, что есть такие мысли. И, возможно, есть Мы такие не настроения. хотим Есть никакого такие конфликта, настроения, мы я просто абсолютно хотим убежден, что банального настроение стандартного есть. Мы закона. предлагаем Его в Сомали депутатам, приняли. давайте придем к консенсусу, давайте что-то решим, давайте договоримся. Я хочу вам просто очень коротко. Мы Мне мирные сейчас люди. Не популизма ради, я и с Да. Саидом говорил, и с редакцией дорогой говорил, когда мне сегодня звонили, и Астамур хорошо мое мнение знает. Слушайте, мне самому сюда идти не хотелось сегодня. Мы знаем это. Потому что, знаете, мне это не хочу я лишний пиар для себя устраивать и Это так не далее. пиар. Ну, якобы я поддерживаю, а все остальные не поддерживают. Потому мне тоже хочется, чтобы Остальных в конце тоже приглашали. концов, Очень много чтобы эти отказались. поправки вынеслись Конечно, да. на Ну да, раз сессию, их нет. чтобы депутаты высказались по этому поводу, и на этом разговор закончился. Примут, Ну, это примут, вы- не Когда примут. это возможно? Более будет? того, Не могу я вам сказать. хочу сказать, Я- что наша редакторская группа обращалась и к вам, Наира, и к вам, Астамур, с просьбой помочь нам пригласить Уговорить сюда депутатов, парламента, но, увы, к Вы сожалению, знаете, как пришел мы его только- просили? Ну, Астамур отказывался идти. Я ему сказал, нам не дадут возможность высказать наше мнение, если ты просто не будешь присутствовать. Он говорит, о чем Ради я буду вас я говорить, приду. Господи? Там все понятно. Ну приди просто, говорю. Вот и он такие оказался плохие здесь. АГТРК не дали бы Не-не-не, вам мы не сказать. говорим. Вы Это я так прекрасные сказал. ребята. Я же не хороший. Дорогие гости,
новости. Мы находимся уже час в прямом эфире. Стамур, коротко вам даю возможность. Еще раз напоминаю вам, что вот камера здесь. У вас есть возможность обратиться и к Асиде Зурабовне, и к остальным ребятам, которые находятся на площади. И, возможно, еще раз озвучить просьбу прекратить голодовку, потому как, наверное, вот все те 3000 человек, с которыми вы говорили и чью боль вы пропустили через сердце, первое, чего они хотят, это чтобы вы чувствовали себя в безопасности, находились в безопасности и были здоровы. Я думаю, Астамур, Асида пожалуйста. Кортуа, будущий Саид, наш депутат в парламенте. В этом мы сходимся Однозначно. абсолютно. Я разделяю ваши опасения. Более того, если нас что-то и держит на площади сегодня, это вы. Мы хотим, чтобы все благополучно разрешилось. Мы не хотим, чтобы хорошие люди, тем более, подорвали свое здоровье. Мы их просим каждый день. К сожалению, пока у нас не получается, у нас даже больше расширение масштабов акции получается. И единственный, кто нам может помочь, на самом деле, это парламент республики. Понимаете, мы по сути также являемся заложниками ситуации. Все эти годы мы вели людей. Сегодня, вот у нас небольшая группа, почему вы людей привели? сегодня нас Была по логичной цепочке, мы шли Асида, шаг за шагом. Иван, вот они ведут нас. Понимаете, мы наоборот за ними вынуждены идти. И вот они сделают следующий шаг, мы вынуждены делать вместе с ними этот шаг. Они требуют. Но мы просим, кстати если это сказать. возможно, Если вы ради на них самом деле. откажетесь делать эти шаги, вы об этом не задумывались? Если- Просто отказаться ради них. От чего делать отказаться? эти шаги, Господи, я а не как- знаю, как не нам поддерживать уйти? никаким образом. никак Их не Знаете, в чем поддерживать. проблема? Да, я уже Ну как ты пытаюсь по-человечески с продумывать людьми, с вопросы, которыми... Саид, чтобы просто вас Саид, отправить а вы знаете, они домой толком в не спят. тепло, в Саид, безопасность. знаете, Мне почему? сегодня Стамур С ними сказал, люди приходят разговаривать. Наира, когда Круг они расширяется и объявили о расширяется. том, что сообщили нам, что они объявят голодовку, кстати, они не нам сначала сказали, они не с Фяршба, оказывается, это сказали, только потом нам, оказывается. И Стамур говорит, Наира, наша с тобой ошибка, нам надо было вообще из страны уехать. Никакой, говорит, 20-й статьи, ничего. Это, говорит, что нам с этим делать? Была паника, на самом деле у нас была паника. Сейчас мы пытаемся, вот в ту ситуацию, в которую они нас поставили, мы понимаем это все, мы их очень Но хорошо они объединили понимаем. тысячи людей. Вы понимаете, что Но происходит? вот эта акция дала на самом людям деле вот возможность гайд-парк образовался. объединить разные стороны. Здесь можно просмотреть множество плюсов. Людям не хватало этого общения. Сидеть там, за что-то болеть, за что-то страдать, за что-то хорошее, что может быть в нашей стране. Вот я обращаюсь к депутатам нашего парламента, многоуважаемому нашему спикеру. Мы не говорим вам, покиньте свой пост. Нет, мы в этом не заинтересованы. Ждать еще 3 месяца, боже упаси, голодающих на площади, куда я как на работу каждый день хожу с утра до вечера. И мы тоже не едим весь день. Вечером что-нибудь съешь, плохо. Понимаете, много проблем возникает, очень много. Но я бы хотела, чтобы депутаты наши нас услышали. Помогите нам, пожалуйста. Вот с 20-й статьей Конвенции ООН мы вышли вот на финишную прямую. Мяч на вашей стороне. Приходите на площадь. Хотите, не Если приходите вы их на площадь. уговорите, Господи, Созовите но это невозможно сессию, будет. чтение, дайте 2 вот эти поправки и внесите требования наших ребят, друзей, и чтобы этот закон вступил в силу к тому моменту, когда в государстве нашем будет новый президент и новая команда. Вот это требование наших ребят. Кстати, Саид, одна маленькая ремарка, но она очень важна. Если бы закон вступил бы в силу сейчас, то вы бы смогли, кандидаты в президенты, уже бы декларировали собственность и активы на сайте Министерства по налогам и сборам. Уже вы смогли бы вот так одним кликом ознакомиться с тем же, кто поведет
непримиримую борьбу с коррупцией. Уважаемые гости, мне только что сообщили из аппаратной, что некоторые депутаты парламента звонят в студию и прямо сейчас также в очередной раз призывают, просят прекратить голодовку, готовы встретиться завтра, послезавтра, приходят. сесть за стол переговоров А кто и звонит? продолжить, не знаю, пока не сообщили, если сообщат, я вам обязательно скажу. Ну, как бы моя задача была сейчас до вас это донести. Астамур, пожалуйста, ваше заключение. К сожалению, я, наверное, как и все здесь, мы вынуждены признать, что ни к чему конкретно мы не пришли, не поняли, почему депутаты не принимают, не пришли к тому, что голодающие отменят. В принципе, все, а возы ныне там. Все от них зависит. Астамур. Спасибо, Саид. Я еще раз хочу сказать, Асида, вот к вам обращаюсь в первую очередь и к ребятам, которые сегодня находятся на площади. Как Саид сказал, и этот час эфира тоже не дал пока никакого результата. Во-первых, я не могу ответственным быть за парламент Абхазии и сказать, что завтра этот вопрос решится. И этот час, и эти 9 дней, и за все это, как человек, по-человечески, конечно, хочу извиниться, потому что мы должны говорить правду. Мера ответственности на нас, никто из нас ее не снимал, и она на нас лежит. И я это прекрасно понимаю. Вам сил. Я, знаете, вот говорю про гражданское общество, но я хочу вот еще что добавить. Вы сейчас сами сказали, что в Турции люди поддержали, наши братья из числа диаспоры поддержали ваше мероприятие. Я видел заявление в поддержку, я не знал, что люди также поддержали данную акцию. Вот этим самым, Асида, еще раз, и вообще пусть вся Абхазия слышит. Я знаю, что есть в Абхазии люди, которые не верят в то, что мы когда-нибудь вернем сюда большое количество наших братьев. Знаю, что многие думают, что мы живем в отрыве друг от друга, и мы совершенно разные. Еще раз наши братья подтвердили, что они живут не в отрыве от своего народа, от своей республики, от своей родины. Они же не знали Асиду Корту, они знают идею Асиды Корту, что эта идея может привести нашу страну, повести вперед. Я не знаю, что будет дальше, Саид. Вот я при вас всех говорю. Абсолютно мне неизвестно, что мы завтра сделаем, что произойдет послезавтра. Но я верю в то, что когда я был маленьким, случилась война. Мало кто из, наверное, старшего поколения сегодня, разговаривая, даже ветераны говорили, что они шли, в принципе, на смерть только из-за того, что так было нужно, и только это можно было сделать для спасения будущих поколений. У них это получилось. Так вот этот вопрос риторический, а что будет дальше? Да? Вот, к чему это все придет? Я все-таки верю в благоразумие наших людей, нашего народа, в том числе ваше благоразумие, в том числе моих коллег и меня в том числе. И я надеюсь, что мы все с вами вместе придем к нормальному решению. Даст Бог, вот сегодня от Валерия Рамшуховича уже поступила хорошая инициатива. Он призвал абхазское государство, поручил Министерству иностранных дел присоединиться к конвенции ООН. Я надеюсь, что и эти вопросы снимутся в ближайшее время. И вообще, друзья, то, чем мы сегодня занимаемся все вместе, если меня лично спросить, какие проблемы стоят в обществе, кто-то говорит наркомания. Безусловно, наркомания, но она откуда-то берется. Я считаю, что это коррупция и это борьба с организованной преступностью. Если мы эти два вопроса будем планомерно решать и снимать, наша страна пойдет вперед, и наши дети будут жить в нормальном обществе. И еще раз, я хочу, чтобы вы это знали, Наира, Асида. Мы в одной стране живем. Вы нас выбрали. Мы зеркальное отражение абхазского общества. Я никогда не выбираю. В смысле, вы не выбираете, но 250 тысяч, Я сразу говорю. 250 тысяч Вот абхазского из-за этого. населения Не выбирает верю, депутатов. Подождите. Не верю. Нет, Не верю, погодите, потому что- пожалуйста. Наш народ выбирает себе избранников, депутатов, президентов. Мы с другой планеты не пришли. Мы все одинаково примерные люди. Так я к чему хочу сказать? Мне самому хочется, чтобы никто по истечению моего депутатского срока, а он скоро закончится, я не знаю, как моя судьба дальше сложится, чтобы мне в спину не говорили, что я незаконно обогатился, что я украл. Я в этом не заинтересован. По этой причине говорю, что поддерживаю эти идеи и надеюсь, что мы в ближайшие
дни все-таки закроем этот вопрос и все вместе пойдем домой отдыхать. Асида Зурабовна, сейчас дадим Асиде Зурабовне слово. Вообще, вот вы говорите, как вообще выйти из этой ситуации, все там, что с нами делать, Астамур, то, что ты просишь с первого дня уже ровно 9 дней. И Наира, ты то же самое, я не спорю, это была наша инициатива, мы сами пришли, сели, нас никто об этом как бы и не просил. И так как это была именно наша инициатива, мы ее до конца должны как бы до логического завершения довести. Я вижу таким логическое завершение, если можно сказать. Вот вы же говорите, вот мы все один народ, мы все друг друга любим, мы все друг друга понимаем. Там, которые на площади, поверьте, они такие хорошие, они такие чудесные. Вот я вам честное слово перед всей Абхазией даю, лучше них людей у нас, я вот лично не знаю. Вот что вам стоит, да, вот вы народные избранники, мы вас выбрали, вы наше зеркальное отражение. Пожалуйста, вот возьмитесь все вот, да, за руки, 35 человек, с нашим спикером Гварчи. Придите, пожалуйста, на площадь хоть один раз в жизни, все вместе. Посмотрите в глаза своему народу, скажите им, пожалуйста, ну не хотим мы принимать этот закон, но не нужен он нам, он мешает кому-то воровать. Вот просто скажите. Асида вот Зурабовна, у меня последний вопрос, и мы должны заканчивать. Вот в начале это была попытка сделать так, чтобы ваш голос был услышан. Сегодня у вас на руках 9000 подписей. Это люди, которые с вами в унисон требуют принятия 20-й статьи Конвенции ООН. Не считаете ли вы, что ваша цель на самом деле уже выполнена? И с этого момента это уже не разговор о принятии 20-й статьи Конвенции ООН. С этого момента это уже давление. Не считаете ли вы, что как раз, может быть, наступил тот момент, когда вы свою правда-цель, о которой наверняка будут рассказывать нашим поколениям, вы ее выполнили? Не считаете ли вы, что это уже дальше некая угроза нашему государству? Понимаете, нашей целью не было, чтобы нас рассказывали поколениям. Нет, я понимаю, мы не ставили такой цели. Наша цель, чтобы был принят этот закон. 9000 подписей и вот за вами. Вы понимаете, вот мне даже стыдно, да, что я требую от нашего парламента принять закон. Вообще-то вот вы как не бы считаете, нормально. что сегодня, вот с того момента, как за вами 9000, это уже на самом деле некая угроза нашему государству, где 9000 человек готовы принимать... За нами вполне адекватные люди, которые также хотят закон. Они не требуют пойти снести парламент, прекратить выборы, агитировать на хаос. Нет, за нами адекватные люди. Они единственное, о чем просят, если соберемся, хотим посмотреть на наше зеркальное отражение. Спасибо большое. Асида, ты хочешь устроить, по сути, великую хартию вольности, ее так принимали, знаете? Королю пообещали оставить корону, и вот так мне ее кажется, и приняли. просто мы пытаемся говорить о жизнях людей, и эти жизни, на самом деле, каждая из которых очень важна, потому что эти люди борются за интересы каждого из нас, и любая трагедия с каждым из них может привести к последствиям, которые расхлебывать будут многие поколения, вполне себе возможно. Завершая встречу, я бы хотел, Асида Зурабовна, дать возможность вам обратиться к людям, обратиться к парламенту. Пожалуйста, в эту камеру, и вот вашими словами завершим сегодняшнюю встречу. Люди, народ мой, я даже уже, знаете, не хочу вот этих громких слов говорить. Мой народ, моя Абхазия, вот просто люди, вы самые замечательные. Я вообще, знаете, вот что вот для себя вот сейчас решила, не только сейчас, вот все эти дни, 9 дней сидим как бы без дела, ну много о чем можно подумать. Я вот сама себе дала слово каждый день, хотя бы вот каким-нибудь постом, доносить до каждого, что вы все замечательные, что вы все самые-самые лучшие, что наша Абхазия ну просто замечательна. И живущий народ на ней самый замечательный. Я понимаю, вас убили эту веру в себя, в нас убили веру в себя, понимаете? Мы вот ходим и думаем, а вот он, сволочь, там за нашей спиной где-то что-то может делать. Нет, мы должны доверять друг другу. Вот как вы сегодня поверили в нас,
Вот люди верят нам, мне это очень приятно. Вот это самое большое наше достижение. Они верят. Верьте друг другу, пожалуйста. Никогда вот это не переставайте делать. Самое главное – это вера. Вера в наше единство. У нас нет врагов. Парламент не враг он нам, понимаете? Он нам не враг. Вот мы же вот так, когда выйдем на улицу, мы прекрасно общаемся со Астамуром. Астамура я вообще с детства знаю. Когда-то и учила его абхазскому языку. Дело не в этом, да. Мы, все вот друзья, вы понимаете, а результата нет. А результата Как нет. получается? Потому что мы хотим, Саид, понять их. Вот мы же 10 дней стараемся понять. Нам сказали Он за 8 выходные. лет не понял. Мы сказали, нам сказали в выходные, мы подождали. как раз-таки Нам все сказали 8 марта, мы подождали. Там что-то случилось, мы подождали. Но мы же тоже заслуживаем, чтобы на нас посмотрели, На вас правильно? посмотрели Вы знаете, 9 тысяч человек. Да, Асида да. Зурабовна, А теперь это самый осталось главный. 35 человек. Это самый главный Да, результат. всё, больше 34 ничего не Астамур надо. здесь с Ну, нами. Астамур На здесь. самом деле переформатировали отношения мы, желая этого или нет, отношения между властью, парламентом и народом. Вот 9 тысяч человек – это активное гражданское общество. То, о чем мы говорили много лет, писали в Фейсбуке, в Абхазском политическом форуме, в других группах, что у нас нет активного гражданского общества, которое бы влияло на какие-то политические вопросы, моменты, которые бы изменили социальный уровень жизни нашего народа. Вот это активное гражданское общество они собрали. Вот в этом есть огромнейший плюс, и я очень надеюсь, что вот этот мяч, который мы дали в руки парламенту, обновив эти отношения, это очень важно. Это важнейший момент. Я хотела бы, чтобы вы обратили на это внимание и использовали правильно. Вот эта маленькая вера, которая пришла к этим ребятам, которые голодают на площади, они вам в руки дают это. Поймите вы, вот как факел дают в руки, несите дальше. И мы вас запомним на всю жизнь и будем ценить. И ваш срок закончится через год. Надеюсь, после вас придут хорошие, приятные люди, но оформив декларацию дохода. Астамур, вы похвалить просите людей, еще похвалить полминуты. людей. Да, Дам вам успею. слово, только если вы пообещаете не нападать безосновательно на А он не абхазское нападает, телевидение. почему? Договорились. Регулярно в социальных сетях. Бога ради, Кстати, хочу простите, но отметить, это же абхазское что наш наше эфир телевидение. больше Это же часа наша зона, это же наше транслируется в телевидение. социальных сетях. Всё. Там активно все Договорились. комментируют. Вам Почти полминутки. 1,5 часа. Все равно хочу, чтобы Спасибо. Асида Зурабовна завершила нашу встречу, поэтому полминуты. Я хотел бы, знаете, о чем сказать? Да. Вот вы представьте себе, Беслан Камке, Да. человек с научной степенью, преподающий в Сочи. Да. Насколько я знаю, сторонник Аслана Бжаня. Собирает подписи в Сочи, едет в Адзюбжу, привозит сюда Вианор Ашба, герой Абхазии, сторонник Леонида Дзябшпа. Но человек с первой секунды, который помогает нам, Наира Амалия, голосовавшая в прошлых выборах за другого Я уже кандидата, ни я за сам кого не бывший голосую, кандидат, кстати голосовавший против других кандидатов. Вы понимаете, такого не было. Наша элита привыкла как? Поделить портфели, Ставить договориться штампы. с влиятельными людьми, и все нормально. Они не учли гражданского, настоящего. Гражданское общество не только НПО присылает деньги сюда, первое Это не гражданское... гражданское общество, к сожалению. Да. в Риме Астамур, мы была. повторяемся. Да. Пожалуйста. Это очень важно, этим дорожить очень, надо. Очень важно. Цените, что мы вам дали в руки. Очень важно. Асида Зурабовна, вот для меня правда принципиально, чтобы последнее слово сегодня в этом эфире было за вами. Ну, что могу вам сказать? Акция протеста, она не прекратится, это я могу с уверенностью вам сказать. Вот, ну, на всю Абхазию мы это заявляем. Это не мое Завтра личное 10 день. решение. Это нас уже там 6 человек, плюс 6 в Турции. Не знаю, где еще флешмобом это прокатится. Это уже принимает такую форму. Это не угроза, я просто констатирую факт. Опять-таки это говорю. И очень одна такая вот маленькая, большая просьба, не знаю, Астамур, лично тебе, вот и тем, кто слышит меня сегодня, не знаю, кто это будет. Вот именно то, что сегодня спикер парламента Гвардия передал МИДу, пусть не будет причиной непринятия этого закона. Не закона, а поправок к закону. ну, вот, пусть вот будет так.
этот закон, я лично со своей колокольни считаю так, что он нигде не мешает, если даже они примут тот закон в полном его объеме. Я больше чем уверена. Вы знаете, мы настолько уже все в этом начали разбираться, честно вам говорю, одно другому никак не мешает. Асида Оно Зурадовна. даже более поможет. Правильно? Асида Пускай Зурадовна, будет. могу вас попросить, через год будут новые выборы в парламент. Пожалуйста, баллотируйтесь и желательно Нет, от моего спасибо округа. большое, не хочу, Обязательно честно не хочу. отдам свой У меня, голос знаете, вам. такое чувство, как вот на улице мы все хорошие, как туда заходят, что-то там с ними происходит невообразимое. Ну Я и не хочу, проверим. да, 100%. Я ни в Бывает. коем случае не прошу вас расходиться. Мы попрощаемся с телезрителями. Мы попьем Если кофе будет или желание, попьем обязательно кофе, попьем обязательно чай. Уважаемые телезрители, более полутора часа мы находились в прямом эфире. Для нас было важно донести позиции всех, кто здесь находится. Астамур, я надеюсь, мы удовлетворили ваше желание высказать свою позицию. Это правда важно. Это не моя позиция. На этом мы с вами прощаемся. Всего доброго. Обязательно встретимся в этой студии и будем обсуждать важные для нашей страны вопросы. До свидания. Спасибо.